Пожалуйста. Поехали в больницу, Ясмин. Нет, нет. Но ты себя неважно чувствуешь. Я ела всухомятку. Наверное, поэтому. Ты уверена? Да, конечно. Мне уже лучше, господин Бура, правда? Хорошо. Ясмин, до больницы 5 минут езды. Я же сказала, что все в порядке. Давай постоим, подышим воздухом. Я хотела спросить, почему Севгей ни с того ни с сего вышла в сад? Что-то случилось? Потому что она поняла, что я люблю тебя. Господин Бура, пожалуйста, не говорите мне об этом. Ты должна была догадаться. Я тебя... Пожалуйста, не нужно. Хорошо. Как хочешь. Но ответь мне, пожалуйста. Севги говорил тебе что-нибудь обо мне? Прошу, закроем эту тему. Она говорила тебе ни в коем случае не доверять мне, держаться от меня подальше, что я очень обижу тебя. Говорила или нет? Говорила, но это потому что... Я так и знал. Она все еще надеется, что я вернусь к ней. Что? Она за столько лет все еще не поняла, что все кончено. В смысле? Вы с Севги встречались? Да. Мы расстались 2,5 года назад. Но она все еще надеется. Все еще надеется. А почему вы расстались? Севги трудная женщина. У нее проблемы с доверием. Она никогда не верила и не доверяла мне, пока у нас были отношения. А отношения невозможны без доверия. Поэтому мы расстались. Она была не права? Конечно. Мы встречались 2 года, и я ни разу не изменил ей. Но она не верила. Я знаю, ты мне тоже не веришь. Но если б ты знала, как ты заблуждаешься. Давай я отвезу тебя домой. Поехали. Прошу тебя. Я буду волноваться за тебя. Все нормально, господин Бара. Прекрати называть меня господином. Пожалуйста. А как же? Ты все еще не поняла? Ты для меня особенная. Как ты не понимаешь? А что во мне такого особенного? Ты не знаешь себе цену. Это делает тебя особенной. Ты нерасчетливая, невинная. И еще ты очень красивая. Очень. Господин Бара, не говорите мне. Неужели у меня нет ни одного шанса? Ясмин, я абсолютно серьезен. Дай мне шанс. Обещаю, ты не пожалеешь. Уже поздно. Спокойной ночи. Вам того же. Ясмин. Я буду на связи. Если почувствуешь недомогание, звони. Ладно. Обещаешь? Обещаю. Сладких снов. Севги, какая же ты лгунья. Ты сама этого захотела, Ясмин.